Потому что вот эта штука, она хорошо работает от храпа, плюс оно, с другой стороны, как некая профилактика от всяких нагноений в горле, там вот, особенно какие-нибудь ангины, либо если у кого-то слабые там вот эти все. Часто воспалительные процессы в горле возникают, тоже все это очень хорошо убирает. Соответственно, какие упражнения нужно поделать? На челюсть. То есть делается это не спеша, аккуратно, потому что вот челюстной у нас состав вот здесь вот очень подвижный. То есть первое упражнение вот здесь специально держим, где они сочленяются, вот здесь вот челюсти, оно чувствуется. И 10 раз вот так вот по горизонтали двигаем не спеша челюстью. Держим здесь специально так вот, чтобы сустав держать, чтобы его не выбивало, особенно если слабые мышцы. 10 раз по горизонтали, потом 10 раз вперед. И при этом все время держим. Вот здесь, вот это важно. Потому что если слабые мышцы челюсти у человека, то вот здесь оно может выбить. Поэтому мы здесь вот держим, уплотняем. После этого 10 раз челюстью вот так вот делаем. Нижние у нас подвижные, только нижние. 10 раз вот так и 10 раз вот так. Ну, количество раз подбирайте сами, потому что если чувствуете, что в каком-то упражнении мышцы устают, то прекращаете делать, переходите к следующему. То есть 10 раз вот так, не спеша, медленно делается все это. И 10 раз в другую сторону. После этого на то, чтобы вот это мышцы внешние вот здесь хорошо у шеи восстанавливались, крепкими были, опускаешь голову вниз до конца, чтобы подбородком касаться. И не спеша, медленно, не резко, иначе можно позвонки попортить. Медленно, не спеша, подбородком держа как можно ближе к телу, к одному плечу. И выдыхаешь как раз, когда внизу, вот здесь вот вниз идет. И вот то же самое вот сюда. Ну, то есть вот туда-сюда, не спеша, 10 раз. Да, вдыхаешь. А выдыхаешь, когда двигаешь сюда, к плечу. Вот, 10 раз туда-сюда. Потом, после этого, растяжка мышц шеи. Потому что мы, как правило, шею не сильно активно задействуем. Рука сзади, вот сюда, ну где почки. И вот, как обычная растяжка мышцы, не спеша, рукой отклоняем шею и тянем секунд 30. То есть, чтобы мышцы тянулись, резко нельзя, это раз, и коротко нельзя, смысла нет. Вот если кто растяжками хоть раз занимался мышц, то хотя бы вот секунд 30 вот так вот подержать в натянутом состоянии, чтобы мышца растянулась. То есть если как раз там что-то спазмировано, еще что-то. Потом с другой стороны точно так же руку за спину, вот где почки, и вот так вот тоже не спеша, медленно, плавно, не резко ни в коем случае. Вот это вот отводим, чтобы мышцы тянулись.